Ставь лайк и подписывайся на канал. Всем привет, мы на канале подписывайтесь на мой канал. Сегодня мы будем надевать резинки на арбуз. Всем привет, друзья! Сегодня мы будем взрывать арбуз. Будем надевать на него вот такие резинки для банкнот, и чтобы он взорвался. Растягивайте сильнее. Получится у вас? Не бойся. Сильнее смотри.